Там ситуация непростая. И любой ну, комментарий может нарушить вот этот хрупкий процесс договоренности, который сейчас есть. Прибывших родственников у нас нет пока. Насколько я знаю, те эксперты, которые были у нас в Харькове, они выдвинулись в Район проведення військових робот. В Харківській області підготовлено площадку, на якій буде розгорнуто складування цих фрагментів літака, а також є жилетнорожна гілка, на якій планується подавати потяг з. контейнерами для проведения идентификации оси завитых, а также проведения генетичной экспертизы. Сначала необходимо выполнить процесс поиска тел, их сохранение, учитывая то, что очень жарко на улице, и, соответственно, идет процесс быстро разложения тел, поэтому необходимо предпринять все усилия для быстрого поиска и, соответственно, их хранения в соответствующих условиях. Железнодорожные составы, которые работают как холодильники, они поданы, туда идет процесс сбора и размещения тел, и после этого будет принято решение, куда отправить этот состав. То есть еще не mm -hmm. Решение будет принято правительственной комиссией, поэтому как будет принято решение, так мы вас и проинформируем. У нас подготовлены все помещения, которые предназначены для хранения тел умерших. Это первое. Второе. В Харькове, к сожалению, нет генетической лаборатории. Генетическая лаборатория из Днепропетровске. По договоренности с киевскими коллегами, в случае, когда будет направлен состав в Харьковскую область, будет здесь находиться передвижная лаборатория, которая сможет проводить такие генетические исследования. Мы получили письма от владельцев отелей о бесплатном размещении родственников. В отелях Хайкова, за что пользуясь случаем им мы хотим сказать большое спасибо. Создана инициативная группа волонтеров в помощь этой работы, которую делают МЧС и власть. В этой группе уже есть очень большая, более 100 человек, база данных.